Здравствуйте, дорогие друзья! В нашу группу ВКонтакте поступают интересные вопросы. Один из них поступил от Диляры Умаровой по поводу болезни дочери 5 лет. У нее возник эпизод повторный сухого кашля. По поводу этого случая я бы посоветовала обратиться за первичной консультацией к врачу-пульмонологу, так как это может быть или симптомом простой вирусной или бактериальной инфекции, или более сложного заболевания, которое требует более сложной диагностики. Поэтому для первичной консультации желательно было бы предоставить данные предыдущих обследований, то есть то, что было в предыдущие годы, какие анализы, если были рентгеновские снимки, то рентгеновские снимки предоставить, и предыдущие консультации специалистов. И прийти со свежим анализом крови развернутым, то есть с лейкоформулой. И тогда доктор сможет оценить сегодняшнее состояние пациентки и по необходимости назначить дальнейшее обследование и лечение.